Люди, которые обращаются к стоматологу, они э, приходят с простой причиной – вылечить зубы и вставить зубы, как они говорят. А доктора э, проглядывают одну из очень серьезных проблем стоматологии – это проблема злокачественных наобразований во рту. А они-то на самом деле на самом видном месте, просто люди их не видят. Любая язвочка во рту, любая трещинка, любая трещинка на губе, любая трещинка на языке, э, любой, э, любая вещь, которая появилась как бы ниоткуда, она и есть как раз началом любой, любой злокачественной опухоли А через, оно, через что выникает? Травма, хроническая травма чем-то. То есть острым краем зуба выпала пломба, зуб не лечится, язык трется постоянно об нее, трется губа узелочком каким-то, который человек замечает, что он его прикусывает, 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 ну, вроде как бы он не болит. Опасно это все тем, что вещи эти не болят одним банальным взглядом и обращением внимания на какую-то э, вещь необычную во рту, можно спасти жизнь человека. Расскажите про вашу статистику за последние два года. Сколько вы пациентов диагностировали с таким раком? Сколько вы завершилось? В прошлом году было 11 человек таких пациентов. В этом году, слава богу, 7. Слава богу, 7. Ну, год еще не закончится, лучше бы их осталось 7. По статистике э, прошлого года из 11 человек 4 уже нет, а из нынешнего года все живы, слава Богу.